Помните тех крошечных пятерняшек, которые попали в заголовки газет 13 лет назад? 5 маленьких чудес, которые боролись вопреки всему. Вы не поверите, как они выросли. Их путь от хрупких новорожденных до удивительных подростков лишит вас дара речи. Жизнь Варвары Артемкиной изменилась навсегда. Всего на 26-й неделе беременности она носила в себе не одну, а целых 5 драгоценных жизней. Она понятия не имела, что ее мир вот-вот перевернется с ног на голову. Путешествие началось несколькими месяцами ранее, во время обычного ультразвукового исследования. Глаза лаборантки недоверчиво расширились, когда она провела палочкой по животу Варвары. На экране появилось 1, 2, 3, 4, 5 отчетливых сердцебиений. Врачи были ошеломлены, когда впервые увидели 5 эмбрионов на УЗИ, что стало поистине уникальным событием. Варвара и ее муж Дмитрий были переполнены смесью радости и страха. Вынашивать такую многоплодную беременность непросто. Прежде всего, на организм женщины ложится колоссальная нагрузка. Будущей матери предложили оставить только 3 детей, чтобы ее беременность была менее рискованной. Но после долгих размышлений и молитв пара решила оставить всех 5. Последующие месяцы были заполнены посещениями врачей, тщательным наблюдением и приготовлениями к их внезапно увеличившейся семье. Тело Варвары быстро менялось, ее миниатюрная фигурка напрягалась под весом 5 растущих малышей. Несмотря на трудности, она по-прежнему была полна решимости вынашивать своих 5 малышей как можно дольше. Утром во вторник острая, внезапная боль пронзила тело Варвары, заставив ее в панике замереть. Ее рука инстинктивно метнулась к раздутому животу, когда ее осенило. Что-то было не так. Было еще слишком рано для появления детей на свет, но ее тело явно начинало напрягаться. В этот страшный момент Варвара поняла, что должна действовать быстро, чтобы спасти своих еще не родившихся 5 малышей. «Дима!» — позвала она, стараясь, чтобы ее голос звучал ровно. «Я думаю, пора!» Дмитрий Артамкин ворвался в палату. Он повернулся, увидев встревоженное выражение лица жены. Они быстро приступили к делу, сердца у них учащенно забились. Варвара схватила заранее собранную больничную сумку, в то время как Дмитрий собирал последние вещи. Груз 5 жизней и бесчисленного количества неизвестных событий тяжело давил на их сознание. В мгновение ока они оказались в машине, мчащейся в сторону больницы. По дороге Варвара шептала молитвы, умоляя, чтобы с ее малышами все было в порядке. Костяшки пальцев Дмитрия, сжимавших руль, побелели, его взгляд метался между дорогой и женой. Как только они подъехали, врачи и медсестры окружили Варвару. В комнате царила суматоха, машины пищали, а люди выкрикивали инструкции. Дмитрий крепко держал жену за руку, чувствуя себя беспомощным, наблюдая за работой бригады медиков. В царящем хаосе врачи быстро пришли к выводу, что естественные роды были бы слишком рискованными как для Варвары, так и для ее 5 драгоценных малышей. Без колебаний было принято решение об экстренном кесаревом сечении. Они сообщили Дмитрию о своем решении, и он согласился с ними. В суматохе Варвару срочно доставили в операционную. Стерильное помещение было залито ярким светом, врачи и медсестры двигались с отработанной точностью. Дмитрий, одетый в медицинскую форму, стоял рядом с женой, подбадривая ее словами. Бригада хирургов тщательно обработала брюшную полость и матку Варвары. Время, казалось, остановилось, пока все ждали первого проблеска новой жизни. Внезапно воздух огласился тихим плачем. Хирург объявил, что ребенок, а вышел на свободу. Затем последовали еще 4 крика, и каждый ребенок был аккуратно принят на руки. Команда отделения интенсивной терапии быстро доставила каждого новорожденного для оказания неотложной помощи. Когда появился на свет последний ребенок, слезы радости и облегчения
потекли по лицу Дмитрия. Хирургическая бригада быстро закрыла разрез, чтобы обеспечить выздоровление Варвары. В послеоперационной палате, измученные, но счастливые, Варвара и Дмитрий слушали, как медицинский персонал рассказывает о состоянии ее 5 детей. Несмотря на то, что все 5 малышей были крошечными и хрупкими, они боролись изо всех сил. Каждый новорожденный был невероятно маленьким, чуть больше ладони, с тонкими чертами лица, свидетельствующими о преждевременном появлении на свет. Дмитрий стоял у постели своей жены, крепко держа ее за руку. Он наблюдал, как его дочерей помещали в специализированный инкубатор. Воздух наполнился ритмичным писком аппаратов, поддерживающих жизнь его младенцев. На несколько недель больница стала их вторым домом. Варвара и Дмитрий проводили у инкубаторов каждую свободную минуту, шептались со своими девочками, пели колыбельные и молились о том, чтобы они окрепли. Медленно, но верно малыши начали набирать вес и самостоятельно дышать. Это было нелегко. Были страшные моменты, когда срабатывала сигнализация и врывались врачи. Но, несмотря на все это, 5 Артемкиных показала, что они бойцы. С каждым днем они становились сильнее, и все были поражены их прогрессом. Новость о 5 малышах быстро распространилась. Люди по всей России и даже в других странах были очарованы их историей. Когда, наконец, настал день, когда семья отправилась домой, они были удивлены, обнаружив, что их ждет толпа доброжелателей. Город приготовил для Артемкиных особый подарок – большую 4-комнатную квартиру. Она идеально подходила для их растущей семьи, и когда они поселились в своем новом доме, Варвара и Дмитрий поняли, что их приключения только начинаются. Уход за 5 малышами одновременно был для Варвары и Дмитрия чем-то таким, с чем они никогда раньше не сталкивались. И их дни превратились в тщательно спланированную рутину кормлений, смены подгузников и редких моментов отдыха. Они быстро поняли, что командная работа необходима для их выживания. Время кормления было невероятно сложным, поскольку каждые несколько часов нужно было кормить 5 голодных ртов. Варвара и Дмитрий разработали систему. Они уложили всех 5 младенцев на специальную подушку для кормления. Варвара кормила грудью по 2 за раз, в то время как Дмитрий кормил остальных молоком из бутылочки. Этот процесс мог занять несколько минут, но только для того, чтобы вскоре они могли начать все сначала. Сон стал роскошью, которую они редко могли себе позволить. Расписание младенцев редко совпадало, а это означало, что ребенок почти всегда бодрствовал и нуждался во внимании. Варвара и Дмитрий спали по очереди, часто посменно, чтобы всегда был кто-то, кто мог бы присмотреть за малышами. Несмотря на усталость, они оба дорожили моментами тишины, когда все 5 девочек мирно спали. По мере того, как девочки становились старше, все становилось сложнее. Подготовка 5 малышей к новому учебному дню прошла хаотично. Не успели они опомниться, как пришло время первого дня в школе для 5 малышей. Варвара и Дмитрий стояли у школьных ворот, держась за руки, и смотрели, как их 5 маленьких девочек входят в школу вместе. Это был момент гордости, но в то же время немного пугающий. Как к ним отнесутся другие дети? Смогут ли они подружиться? Им не о чем было беспокоиться. Сестры Артемкины быстро стали звездами своего класса. Их уникальная связь очаровала одноклассников, и вскоре у девочек появилось много друзей. Конечно, были и сложные моменты. Один особенно неприятный инцидент произошел, когда 3 сестер перевели в один класс, а 2 других – в другой. В первый день разлука вызвала беспокойство и слезы, так как девочки привыкли всегда быть вместе. Родителям и учителям пришлось приложить немало усилий, чтобы помочь 5 малышкам привыкнуть к тому, что они проводят время порознь в школьные часы. На это ушло несколько недель, но в конце концов девочки адаптировались, научившись сочетать свой индивидуальный опыт с их особой связью как 5. Шли годы,
и характеры девочек начали раскрываться. У каждой из 5 появились свои уникальные интересы и черты характера. Одна из них стала прирожденным лидером и всегда заботилась о своих сестрах. Другая обнаружила в себе любовь к рисованию. Одна из сестер была комиком в семье, всегда заставляла всех смеяться. Другая была тихоней, самой счастливой, уткнувшись носом в книгу. У одной из девочек был ангельский голос, и она очаровала всех своим пением. Когда 5 малышам исполнилось 7 лет, Варвара и Дмитрий решили, что пришло время для особого путешествия. Они собирались посетить больницу, где родились девочки. Для семьи это было большое приключение. Войдя в больницу, мы словно перенеслись в прошлое. Их встретили те же врачи и медсестры, которые ухаживали за девочками, когда они были маленькими. Когда бригада медиков увидела, как сильно выросли 5 малышей, они обнялись и расплакались от счастья. «Мы никогда вас не забывали», — сказала, улыбаясь девочкам, одна из медсестер. «Вы были нашими маленькими чудесами». Поездка открыла глаза 5 малышкам. Они впервые по-настоящему осознали, насколько особенной была их история. Они увидели свои фотографии, на которых они были маленькими детьми, подключенными к машинам. Это заставило их еще больше оценить, как далеко они продвинулись. Дома, жизнь продолжалась. Девочки с энтузиазмом погрузились в учебу и свои увлечения. Каждое воскресенье вся семья собиралась в церкви. Девочкам нравилось петь в хоре, их голоса прекрасно сочетались друг с другом. Большая перемена произошла, когда Дмитрий, отец девочки, стал священником. Это было то, чем он давно хотел заняться. 5 были очень горды, видя, как их отец стоит впереди церкви и ведет службу. Когда девочки подросли, они начали сталкиваться с новыми трудностями. Иногда люди глазели на них, когда они выходили на улицу вместе. Другие дети в школе задавали бы любопытные вопросы или отпускали язвительные замечания. Иногда было непросто отличаться от других, но у сестер Артамкиных было секретное оружие. Когда одной из них было плохо, остальные всегда были рядом, чтобы подбодрить ее. Они поддерживали друг друга, несмотря ни на что. Их связь была нерушимой. Варвара и Дмитрий упорно трудились, чтобы сохранить свою семью крепкой. У них были особые семейные вечера, когда они вместе играли в игры или смотрели фильмы. Каждое лето они отправлялись в отпуск, исследуя новые места и собирая воспоминания. Когда 5 мартиканкам исполняется 13 лет, они вырастают в удивительных молодых женщин. Они больше не маленькие девочки, а подростки с мечтами и планами на будущее. Все они выглядят так же прекрасно, как и при рождении, но теперь их личности находятся в центре внимания людей. У каждой из девочек есть свои стремления. Одна из них хочет стать врачом, вдохновленная теми, кто спас ей жизнь, когда она была ребенком. Другая мечтает стать художницей. Ее талант уже признан учителями. А одна сестра мечтает стать комиком, поскольку ей нравится зарабатывать на жизнь тем, что смешит людей. Другая мечтает стать писательницей и уже работает над своим первым романом, а одна из 5 девочек мечтает стать певицей. Ее прекрасный голос завораживает каждого, кто его слышит. Конечно, быть подростком не всегда легко. Девочки иногда ссорятся, как и все сестры. Они начинают обращать внимание на мальчиков, что заставляет их родителей немного нервничать. И есть все обычные подростковые проблемы. Домашняя работа, прыщи, попытки понять, кто ты такой, но, несмотря на все это, 5 Артамкиных держатся вместе. Они помогают друг другу с домашними заданиями, дают советы и всегда поддерживают друг друга. В их доме царит смех, любовь и иногда немного хаоса. Варвара и Дмитрий с гордостью смотрят на своих дочерей. Это было нелегкое путешествие, но оно того стоило. Их маленькие чудеса выросли в добрых, умных и красивых молодых женщин. Их путь от крошечных, хрупких младенцев до сильных, уверенных в себе подростков показывает, что чудеса действительно случаются. Это напоминает нам о том, что все возможно с любовью, верой
и целеустремленностью. Так что же ждет 5 детей в будущем? Смогут ли они осуществить свои мечты и стать врачами, художниками, комиками, писателями и певцами? Или жизнь направит их в совершенно разные стороны? Только время может показать. Одно можно сказать наверняка. Они никогда не перестанут поддерживать друг друга. Какая прекрасная история. История. Что бы вы сделали, если бы вам сказали, что вы ждете сразу 5 детей? Как, по-вашему, люди могут помочь многодетным родителям? Поделитесь своими мыслями в комментариях к следующему видео.